125 Psalm, z pierwszego po 7 стихи. Первого по 7 стихи. Когда возвращал Господь плен Сиона, мы были как бы видящие во сне. Тогда уста наши были полны веселья, и язык наш пения. Тогда между народами говорили: великое сотворил Господь над ними. Великое сотворил Господь над нами. Мы радовались. Возврати, Господи, пленников наших, как потоки на полдень. Когда возвращал Господь плен Сиона, мы были как бы видящие во сне. Я буду проповедовать именно об этом. Если вы пишете, вы можете писать именно так. Когда возвращал Господь плен Сиона. Когда возвращал Господь плен Сиона. Что это значит? Интересное предложение. Бог возвращал плен Сиона. Это обозначает, Бог освободил Сиона. Что такое Сион? Сион, Новый Завет нам говорит, что Сион это есть церковь. Это прообраз церковь. Сион это было название Израиля, другое название Израиля или дети Божьи, дети Израилевые. Поэтому в Новом Завете для нас это обозначает церковь, это обозначает верующие, как мы с вами. И Библия говорит, когда Бог возвращал, что она обозначает, что возвращал? Вы видите, очень часто дети Божьи, дети Израилевые, они были взяты в плен, они были захвачены в плен, они были выведены из своей страны в другие государства, допустим, Вавилон. И они в этом случае были в Вавилонском плену. Но что-то случилось со времени. Мужчина и дочка и жена. Слушайте сюда. Что-то случилось. Бог посетил пленникам в плену. И Он возвращал их. Он вернул их в их землю. Он возвращал пленников. Это то, что Бог здесь имеет в виду, когда Библия говорит, когда возвращал Господь плен Сиона. То есть, когда Господь вернул людей, которые были взяты в плен. Когда Господь освобождал пленников. Когда Господь вернул тех людей, которые были взяты в плену у дьявола. Вы видите, многие из нас, мы имеем некоторые вещи из нашей жизни, которые были взяты в плен у дьявола. У некоторых из вас дьявол уже украл и взял вашу радость в плен. У некоторых из вас ваша улыбка находится в плену. У некоторых из вас ваш мир покинул вас давно. Но слава Богу, что Господь возвращает плен Сиона. Аллилуйя. И Библия говорит, когда Господь Бог возвращал плен Сиона, мы были бы как видящие во сне. Господь хочет, чтобы твоя радость была так собственно тебе, чтобы она была вернулась тебе, чтобы она была возвращена тебе. Бог хочет, чтобы твой мир, чтобы он вернулся к тебе, чтобы твой покой, чтобы он вернулся к тебе, чтобы твоя жизнь, твои финансы, чтобы они вернулись к тебе, потому что Бог возвращает плен Сиона. Что у тебя находится в плену? Что сейчас плен? Из твоих вещей, которые Господь дал тебе по праву. Многие другие вещи. И это радостный момент. И когда Господь Бог возвращает плен Сиона, обозначает, когда Бог прикасается к нам. Когда мы ощущаем Его чудо. Когда мы получаем прикосновение Божие. Тогда мы действительно как бы видящие во сне. Когда Господь посещает нас, когда Господь дает нам чудо,
Тогда мы действительно как будто мы не в себе, мы потеряем реальность, мы думаем, что мы вас не. Вы представляете себе, что человек, допустим, эта девушка, которая должна была пройти операцию сердца, и вдруг она молилась, и сила Божья прошла к ней, Бог вернул ей ее сердце, Бог вернул ей ее здоровье. Что это значит? Бог, Господь, возвращающий плен Сиона. И она начала плакать. Почему она плачет? Потому что когда то, что ты должен сделать, за несколько дней или, может быть, несколько часов в операционном столе, и постели, ты должен лежать там в больнице несколько дней. А Бог за мгновение тебя освободил. Ты действительно подумаешь, что ты во сне. Что происходит со мной, я не понял. Не могу понять. Потому что Бог вернул, возвращал плен Сиона. Вы можете смотреть на Бога сегодня, и вы можете смотреть на дьявола, вы можете смотреть на ваш плен и видеть, что это возвращается сегодня. Вы можете видеть то, что было украдено у вас, и видеть, как Бог возвращает его к вам во имя Иисуса. Бог сегодня хочет возвращать плен Сиона. Бог хочет вернуть вам вашу радость, ваш мир, ваше здоровье, ваш покой, вашу семейную жизнь во имя Иисуса Христа. Аминь. И псалмопевец говорит, который писал этот псалом, говорит, когда Господь возвращал плен Сиона, мы были как бы видящие во сне. Тогда уста наши были полны веселья. Слава Богу, что Господь не забывает нас, что Он еще посещает нас сегодня, что Он еще возвращает плен Сиона, тогда наше лицо может быть полное веселья. Библия говорит, тогда наши уста были полны веселья, и язык наш пения. Тогда между народами говорили, великий сотворил Господь над ними, великое сотворил Господь над нами, и мы радовались. Бог хочет творить великое для вас, чтобы вы радовались. Аллилуйя. Аллилуйя. Когда возвращал Господь плен Сиона, ваше имение не должно быть в плену. Ни у дьявола, ни у мира сего. Она должна быть у вас в руках, чтобы вы могли радоваться. Я вам хочу сейчас перечислять некоторые вещи, которые будут с вами, когда Господь возвращает ваш плен. И церковь должна быть такое место, где люди всегда находят себя, где люди всегда находят что-то, которое они потеряли когда-то. И я помню, когда я часто слушал свидетельства здесь, и многие люди свидетельствуют, что как будто они приобрели свою жизнь снова, когда они пришли к Богу. Потому что Господь возвращал плен Сиона. И они начали жить снова. Все то, что они потеряли улыбку, они приобрели улыбку еще раз. Они потеряли радость, они приобрели радость еще раз. И это то, что должно постоянно происходить в церкви. Давайте я перечислю вам первое, что происходит с человеком, когда Бог посещает его, когда Бог посещает его чудесами и знамениями, когда Господь возвращает его плен, когда Бог Израилев вспоминает об оставленных в Иерусалиме. Что происходит? Во-первых, вы теряете чувство реальности. Вы теряете своего я не хочу сказать ума, но как это лучше говорить? Вы видите, вы теряете чувство реальности, короче. Очень многие люди, которые приходят сюда, они говорят, что с ними? Они так радуются, так. Вроде бы не выпили ничего. Действительно, не выпили ничего. А чего они так радуются, пляшут, хлопают. Что с ними такое? Непонятно. То есть, в человеческом понятии,
normalno ume, you know. Normalno miru padimanie. Ti moja está claro, vasa tolka moja bit na swadbe. Ele como tá to jesve. Gde kanesta te uje se bia na ponil etim delom. No me это не на пубнаем себе, но есть другой источник, есть другая вода, которая в нас просто Дух Святой изливает новое вино с неба, вино Духа Святого на нас, и благодаря этого, аллилуйя. Благодаря этому новому вину мы ощущаем его присутствие. Радость просто уже источник, источник радости уже внутри нас. Нам уже не надо найти какие-то посторонние источники радости. Нам не надо найти что-то, чтобы зажигать нас. У нас уже есть источник воды живой здесь. Поэтому, когда мы приходим в его присутствие, мы прославляем его, и он посещает нас, он возвращает плен нам, и мы получаем наше исцеление, мы получаем наш мир, мы получаем нашу радость. И очень многие люди часто говорят, когда я прихожу в церковь, все мои проблемы попадают куда-то. Потому что это его присутствие. В его присутствии нет этих проблем. Его присутствие само по себе уничтожает все эти проблемы. Но они говорят, когда я ухожу обратно домой или на работу, опять эти проблемы приходят. Потому что ты еще не разработал такую систему в своей жизни, чтобы его присутствие всегда следовало за тобой. Чтобы ты всегда пробивал в его присутствии. Не просто в церкви. Но чтобы ты везде, куда бы ты ни шел, чтобы ты нес с собой его присутствие. Тогда ты знаешь, что его присутствие и дома, и на работе уничтожает всякие проблемы и недуги. Аллилуйя. Поэтому, когда присутствие Божье приходит, когда Господь возвращает плен Сиона, вы теряете чувство радости. Допустим, очень часто здесь люди смеются и так далее, да? И некоторые люди, которые приходят первый раз, или, которые нормально мыслящие люди, вроде бы ничего не смешно здесь. И действительно ничего не смешно. Вроде бы никто здесь нету Казарова или как это, Казарова или кого-то Зверевского. И люди все равно смеются. Что-то непонятно тут. Но это нам понятно, вы знаете? Это потому что Господь посещает нас, аллилуйя. Он возвращает Сион Израиля, он возвращает Сион, он возвращает плен Сиона, и мы просто как бы видящие во сне. Когда Божье чудо посещает нас, мы теряем чувство реальности. Мы хотим жить не естественную жизнь, мы хотим жить сверхъестественную жизнь. Очень многие вещи, которые мы делаем для естественного человека, это непонятно. Как это он не пьет и не курит, и он живет? Как это весело? Это потому что мы живем сверхъестественного, мы живем сверхъестественных. Мы живем выше этого, мы живем там высоко. Потому что мы живем чудесами Божьими. А его присутствие приносит это чудеса. Это то, что Давид говорит. И это не только что-то новое. Это не просто в наше время. Это не просто в нашей церкви. Это христианство всегда было полна такие вещи. Христианство с самого начала это религия чудеса. Это вера, которая животворяющая вера. Это не новое. Если в других церквях нету этого, или в церкви, к которой мы привыкли, нету этого, это еще не значит, что это не есть церковь. Это еще не обозначает, что это есть секта. Нет, давайте посмотрим, какая должна быть церковь в Библии. Давайте посмотрим, какая должна быть Бог. Какой должен быть Бог в Библии. Это Бог, который мы видим в Библии, это Бог, который возвращает плен Сиона. Это Бог, который возвращает радость. Это Бог, который возвращает все то, что дьявол крадет, и все то, что дьявол уже украл. Это есть тот Бог, который тому Богу мы служим сегодня. И Он все еще делает чудо, Он все еще посещает своих народов, Он все еще делает нам приятно, Он все еще дает нам
Свек естественный, чудеса и знамения. И когда он это дает, Библия говорит, не только мы сегодня, но даже Израиль, вся Израиль. Библия говорит, что мы были, весь Израиль, вся страна была как бы видящая во сне. То есть мы живем, мы ходим по воздуху, можно так сказать. Мы ходим по воздуху, мы не живем их заботами. Мы не живем их страхами. Мы не живем их переживаниями. Мы не живем их бедами и скорбями в миру. Мы живем над этими всеми. И люди смотрят на вас, как ты мыслишь так? Как ты говоришь по-другому? Как будто ты здесь не живешь на Украине. Ты что, не замечаешь все эти проблемы? Не замечаешь повышение цен? Не замечаешь, что это самое? Не замечаешь? Не, я не замечаю. Я живу в другом мире. В каком мире? В Царстве Божьем. А в Царстве Божьем праведность, мир, радость Духа Святого. Поэтому не тогда беспокойся. Я теряю чувство реальности, которое у вас есть. Я имею другая реальность. Сверхъестественная реальность. Вы поняли то, что здесь говорит Давид, когда он говорит, мы были бы как видящие во сне. То, что с нами происходит, только во сне такое может быть. Но это на самом деле не во сне. Кто-то из вас когда-нибудь видели сон, в котором сбивалось то, о чем вы мечтали в свою жизнь. Это совсем это бывает. И почему вы стали, это же сон. Почему вы видели, что это сон? Потому что это слишком фантастически, это слишком невозможное. И такие невозможные вещи, они очень быстро сбиваются во сне. Но не только во сне такое сбивается. Даже в церкви, когда вы в присутствии этого Бога, Бога Израилева, когда вы в присутствии живым Иисусом, такие вещи, события в вашей жизни так начнут разворачиваться, как вас события в вашей жизни так капитально и быстро начнут разворачиваться так положительной стороны, как вас не хорошо. На то, что Бог делает, чтобы мы жили в состоянии чудеса каждый раз. Состояние ожидания что-то новое. Что я шагаю, я вижу чудо. Я иду направо, я вижу какое-то удивление, какое-то чудо. Потрясающее чудо Божье. Я двигаюсь направо, я вижу чудо Божье. Я двигаюсь вперед, я вижу чудеса Божьи. Я двигаюсь сзади, я вижу чудеса Божьи. Наша жизнь должна быть такая жизнь, которая наполнена Божьими чудесами. Чтобы люди всегда думали, чтобы даже для нас, чтобы мы думали, что это уже все. Я уже не живу реально, я уже только во сне живу. Я уже только вижу сна. Это только во сне такой может быть. Это жизнь, которая наполнена чудесами. Если вы в этом общении с Духом Святым, ваша жизнь должна быть так. И Бог хочет, чтобы жизнь каждого верующего была только жизнь полна чудес. Аминь. Аллилуйя. Это первое, то, что произойдет с вами, если Господь, когда Господь посещает вас чудесами и знамениями, когда Господь возвращает плен Израиля. Второе, посмотрите второй стих. Библия говорит, когда возвращает плен Господь из Сиона, вот тогда уста наши были полны веселья. Тогда уста наши были полны веселья. Вы всегда будете найти причину улыбаться. И видите, давайте посмотрим сейчас, разберем этот вопрос о смехе. Многие люди приходят в церковь, и они все равно не понимают, почему люди могут смеяться в церкви. В церкви вы должны быть в своем платке, черном платке и благоговении.
Даже разговаривать нельзя, тем более смеется. Это грех против Бога. Бог, наверное, вас убьет. Вы знаете, почему это так? Почему в церкви люди так думают? Потому что там Бог не возвращает плен. Но там, где Бог возвращает плен, там, где Бог возвращает исцеление людям вместо болезни, там, где Бог возвращает мир людям вместо беспокойства, там, где Бог возвращает радость людям вместо печали, там, где Бог возвращает покой в семье и так далее, и спасение людям, дорогой мой, неизбежно там будет веселье, там будет радость. Поэтому церковь должна быть место радости. Церковь должна быть место веселья. Потому что здесь мы получаем повседневно чудеса Божьи. А там, где люди получают сюрпризы, приятные сюрпризы, там, где люди получают дары, подарки, там будет веселье. Там будет только веселье. А в этой церкви это то, что мы получаем. Поэтому мы веселимся, поэтому наши уста наполнены веселья. Бог говорит об этом, Библия говорит об этом, что когда Бог возвращает плен своему народу, наши уста тогда наполнены весельем. О, веселье, полное веселье. Наполнены веселье. У многих людей, они уже теряли, что такое веселье. Они уже, им даже не интересно уже жить. Они уже даже забыли, что где-то бывает радость на свете. Поэтому вам надо приходить в присутствие Божье. Побольше там быть. Потому что там Господь возвратит ваш плен. А когда Он это сделает, вы не будете знать, откуда веселье пришло к вам. Вы просто оживитесь тем, что у вас уже в устах веселье. Потому что Бог делает. Когда Бог возвращает плен, когда Господь дарит свое чудо вам, то, что вы ждали всю вашу жизнь, когда Господь посетит вам и даст это вам, веселье не будет далеко от вас. Вы обязательно улыбаетесь. Видите, если человек пришел, Иисус, он уже был в больнице, и люди сказали, у тебя рак, и иди умереть. И человек пришел в церковь, он не умер, опухоль исчезла, все раковые признаки исчезли. Такой человек, он без проблем будет улыбаться. Не надо научить такому человеку, как смеяться. И этот человек даже, он не очень знает, где он находится. Либо это в церкви, либо это на улице. Он просто очень радовался, прыгать и веселиться. Это нормально. Когда Господь возвращает плен Сиона, тогда уста наши наполняются весельем. Поэтому, если вы думали об этом, если вы задумались, почему в этой церкви люди так радуются, люди так смеются в церкви, шумно так, это неудивительно. Это потому что Бог возвращает плен Сиона. Давайте откроем Бытие. Посмотрим такой пример в жизни одного человека. Так, это Бытие 21 глава 6 стих. Бытие 21, 6. И сказала Сара, смех сделал мне Бог. Кто не услышит обо мне, рассмеется. Можно по-другому читать этот стих. И сказала Сара, смех подарил мне Бог. Смех подарил мне Бог. Вы знаете почему? Давайте будем читать с самого начала. С 5 стиха. С 5 стиха давайте будем читать. Авраам был сталет. Я читаю с 5 стиха.
Авраам бил 100 лет, когда родился у него Исаак, сын его. А Сара, это его жена. В 6 стихе. И сказала Сара, жена этого 100-летнего мужика. И сказала Сара, смерть сделался мне Бог. Кто не услышал, обо мне рассмеется. Вы тоже смеетесь сейчас, подтверждение. Вы представляете, женщина была 75 лет и родила сына. Ей было 90, да? Это еще хуже. Женщина была 90 лет, а мужу было 100 лет, и Бог подарил им смерть. Бог подарил им ребенка. Как не веселиться в таком случае? Как не радоваться в таком случае? Тем более, что у них не было никакого ребенка до этого. Аллилуйя. Поэтому Сара подтверждает это и радуется в Господе и сказал, смерть сделался мне Господь. Смерть подарил мне Господь. Бог хочет, чтобы твоя жизнь тоже была наполнена смехом. Он говорит, и кто услышит обо мне, тот насмеется. То есть он получит эту радость. Смех — это то, что Бог дает. Это не дьявол придумал смех. Это дьявол развращает смех. Но смех — это то, что Бог хочет тебе давать постоянно. В каждом шагу своей жизни, чтобы твоя жизнь была наполнена весельем. Когда Господь возвращал плен Сиона, мы были как бы видящие. Тогда наши уста были наполнены весельем. Слава тебе, Господь, и побольше возвращай плен Сиона, чтобы наши уста побольше наполнены весельем. Тебе это надо. Тебе надо, чтобы Бог продолжал постоянно творить что-то в твоей жизни, чтобы твои уста постоянно наполнены весельем. Бог заинтересован в этом, чтобы ты всегда радовался в нем. Бог заинтересован в этом, чтобы ты всегда веселился. Бог не заинтересован, чтобы ты был грустным и неинтересным. Бог хочет, чтобы ты был интересным, чтобы твоя жизнь была интересная, чтобы твои уста были наполнены весельем. И Бог подарил смех Саре и Аврааму. И она смеялась. Смеялась от радости. И видите, очень редко видеть человека, который радостный, счастливый, чтобы не смеялся. Радость вызывает смех. И Бог хочет, чтобы наша жизнь была наполнена таким приятным смехом. Аллилуйя. Аллилуйя. Когда Господь возвращал плен Сиона, тогда наши уста были наполнены весельем. Господь возвращает плен своего народа. Возвращай плен каждого человека. Возвращай плен моей жизни. Возвращай мне плен, Господь. Чтобы каждый раз мои уста были наполнены весельем. Это второе, то, что происходит с вами, когда Господь посещает вас, когда Господь изменяет вас, когда Господь, что произойдет, ваши уста наполнится, ваш язык наполнится пением. Как там написано. Давайте откроем 125 Псалом, который мы читали, и посмотрим второй стих там. Тогда уста наши были полны веселья, и язык наш пел. Вы здесь? Вы видите, что
Поэтому мы все поем в этой церкви. Мы все поем. Мы не сидим, чтобы оркестр играла, а мы сидели и голову, кидали голову, правильно поете. Это не концерт. Бог хочет наполнить ваши уста весельем. И не просто это, и язык ваш пением. Бог хочет наполнить ваш язык пением. И вы что у меня нет голоса, это не важно. Просто наполнить пение твои уста. Потому что ты даже не будешь знать, когда ты начнешь петь. Ты начнешь радоваться, ты начнешь прыгать, ты начнешь веселиться. Это естественно. Почему? Потому что Бог посетил тебя. Ты начнешь веселиться, просто ты начнешь петь. Ты пойдешь, слышали то, что я говорил вчера, что когда люди полны Духа Святого, что они начинают петь, вы идете на улице, морозе, вы поете «Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя». А люди говорят, что человеку? Неужели у него нету заботы? Странный такой. А вы не обращайте внимания на них. Просто радуйтесь, потому что вы уже потеряли все равно реальность. Поэтому ваша их реальность уже не действует на нас. Это уже не играет роль. Бог наполняет мои уста веселье. Что мне делать? Веселиться. Бог наполняет мой язык пением. Что мне делать? Петь Господу славу. Поэтому мы пели эту песню сегодня. Господь тебя благодарю. Господь ощу петь тебе славу. Потому что ты пустился с небес. Аллилуйя. Когда Господь посещает вас, когда Он пускает в вашу жизнь, когда Он возвращает план вашей жизни, вы найдете себя, вы поймете себя в этом действии, что мой язык поет. Многие из вас, вы даже не знаете слова этой песни, но все равно вы поете. Что вы поете? Вы даже не знаете. Потому что оттуда идет, из духа вашего. Аминь. Потому что Бог посетил вас. И это не новое, как я уже сказал, это не что-то новое вовсе. Это всегда было так. Когда Бог живет где-то, это всегда было так. Когда Бог есть реальный Бог где-то, когда Господь являет свое чудо, когда Бог есть живой Бог, это всегда так. Народ будет всегда поет. Народ будет всегда смеется. И Дух Святой возвращает это в церковь последнего времени. Потому что Иисус придет для славную церковь. Для радостную церковь, не для грустную церковь. Для церковь, которая имеет его славить и хвалить. Именно за эту церковь Дух Святой приходит. Именно поэтому Бог сейчас действует и двигается по всему миру и возвращает такие вещи церквям. Чтобы мы продолжали радоваться, чтобы мы продолжали веселиться в Его присутствии, чтобы мы продолжали торжествовать перед Ним. Поэтому, если вы приходите в церковь, не будьте такими закомплексованными. Есть некоторые, которые приходят в церковь, люди все другие поют, они думают, я слишком большой для этого, я не ребенок. Это молодежь так поет, пускай не поет, я уже не в таком возрасте. Это потому что все твои проблемы еще, все твои радости, все твои счастья еще в плену. Тебе ни за что радоваться поэтому. Но начни радоваться в вере, начни прославлять Господа, и ты увидишь, что Он вернет твой плен. И ты будешь просто это делать всю жизнь. Ты будешь просто всей жизни, всем сердцем это делать теперь. Это не будьте такими, престижными или интеллектуальными.
Уж многие у меня еще есть само достоинство. Достоинство. У тебя никакого достоинства нет. Если у тебя есть достоинство, проявляй это в том, чтобы прославлять его. Не чтобы написать, и тогда даже... Тогда ты не вспоминаешь о достоинстве. Когда ты говоришь румку, тогда уже достоинство все пролетало. А когда надо проявлять достоинство, на самом деле ты говоришь, нет, я не вижу причину, почему мне хлопать, почему мне прыгать. Я что, ребенок? Библия говорит, если кто не станет как ребенка, то не войдет в Царство Божие. Поэтому не обижайся, не смотри на меня так. Это Бог так говорит. Я говорю, не смотри на меня так. Так говорит Библия. Если ты не будешь как ребенок, ты не можешь наследовать Царство Божие. Ты должен смирить себя и стать как ребенка. А как ребенок делает, прыгает, даже не смотрит на постороннего. Радуется. Даже если ты в костюме и галстуке. Это не важно. Все равно будь ребенком. Прославляй его в веселье и радости. И ты видишь, что его чудо просто приходит в реальность твоей жизни. Аллилуйя. Если ты еще чуть-чуть говоришь, что я могу это делать, но слишком много людей здесь. Поэтому мы тебя не поставили на сцену. Ты должен знать, что ты это делаешь не для человека. Знаете, если человек смотрит на тебя, это человек, это значит, он не понял ничего. Потому что тот человек, кто должен смотреть на него. Чтобы Бог мог принять его славу и твою славу тоже. Поэтому давайте будем детьми перед Богом. Будем просто в простоте перед Ним, будем веселиться перед Ним, будем прославлять Его, наш язык будет наполнен Его хвалою, Его пением, мы будем петь Ему славу во имя Иисуса, мы будем прыгать и веселиться перед Ним, мы будем просто быть как детьми перед Ним, мы будем славить Его, и не только в церкви, но на улице тоже. А то есть некоторые, которые будут прыгать, смеяться в церкви, но когда они выходят на улицу, ты думаешь, что катастрофа попала на них. Но его присутствие должно быть так сильно в вашей жизни, не только когда все собраны, тогда легче. Но его присутствие, вы должны быть наполнены Духом Святым каждый раз. Дух Святой должен быть так реально для вас. Дух Святой должен быть так близко в вашей жизни, что везде, где вы находитесь в радости Божьей, вы находитесь в его веселье, и вы находитесь в его присутствии. И ваши уста наполняются радостью, и ваши уста наполняются песней ему. Поэтому вы можете петь в трамвае, вы можете петь в метро, вы можете петь везде, где вы находитесь. Потому что у вас нет комплексов, потому что вы уже теряли реальность. Чувство реальности мира сего. А вы были реальны сейчас для Божьей реальности, для реальности Царства Божьего. А это более естественно для детей Божьих. Это более реально для нас. Когда Господь возвращает плен Сиона, наши уста наполняются весельем, и наш язык пение. Аллилуйя. Так, давайте пойдем дальше. Давайте посмотрим третий, что произойдет, когда Господь посещает вас чудесами и знамениями, когда Господь возвращает плен в вашей жизни. Четвертый, да.
Тогда между народами говорили, великое сотворит Господь над ними. Это значит, тогда люди другие, через свою жизнь, будут славить Господа. Тогда люди начнут приходить к тебе. Говорят, что у тебя есть такое? Ты интересный такой человек. Что у тебя есть, чего у нас нет? Тогда, если они не уверуют в Господа, они не смогут отрицать, что великое сотворит Господь над ними. Так, если они тебя ругают так, в своих глазах, но в своей спине они будут говорить, это человек действительно знает Бога, и Бог благословляет его на самом деле. Они будут знать истину, и они не смогут это отрицать. Вы видите, многие из людей, которые вас критикуют, и многие из людей, которые вас поносят, да, которые ругают вас за вашу веру, многие из них, они нуждаются в том, что у вас есть, и они это знают. Они просто не могут себя смирить, они просто не могут себя одолеть, чтобы прийти и принять того, что у вас есть. Но они завидуют вас на самом деле. Поэтому они давят на вас, чтобы вы могли вернуться и стать такими, как они. Но они уже опоздали. Мы впустили Господа и мы убедились, что Он благ. Аминь. Но то, что люди будут говорить о вас, это о том, что великое сотворит Господь над ними. Тогда люди увидят, что великое сотворит Господь над ними. Пускай твоя радость, пускай твое веселье, пускай твоя жизнь так сияет Бога, показывай Бога так сильно, чтобы люди видели действительно, что великое сотворит Господь над ними. Твоя жизнь не должна отражать мир, или мирской взгляд, или мирской точку зрения. Твоя жизнь должна отражать Божий мир, Царство Божие. Твоя жизнь должна отражать то, что Бог действительно великое творит в твоей жизни. И в 4 стихе Библия говорит, 34 стихе, великое сотворит Господь над нами, мы радовались. Что творил Господь над ними? Он возвращал плен Сиона. Это есть великое что-то. Когда Господь возвращает все, то, что вы потеряли, это великое. И это достойно радости. Когда Господь исцеляет вас, это достойно радости. Когда Господь спасает вас и прощает ваши грехи, мы можем радоваться в это время. И что его молитва в 4 стихе Давид молится и просит, чтобы Господь возвращал дальше, чтобы он уже это делал раньше, но он еще просит, Господь, возврати, Господи, пленников наших, как потоки на поден. Возвращай, Господь, пленников, как потоки поден. Мы уже это испытывали, мы видим, как это было приятно, мы видим, как это было хорошо, как это было чудесно, поэтому мы просим Тебя, возврати и возврати еще раз. Аллилуйя. Пленников своих. Так быстро время идет. Я уже проповедую сейчас. Не верю. Давайте станем. Я жду тебя. Я люблю тебя. Не отвергни, не уходи. Я с тобой. Я с тобой. Ты не один. И живи, как я живу. Я дал тебе вечную жизнь. Вся земля под ногой твоей. Шагай, не страши. Не бойся человека, ничего. Я с тобой. Ты мой народ, который стоишь на гора высокий. Шагай, и увидишь чудеса и знамения Божьи. Будьте святы. Дух говорит, будьте святы, потому что я свят. Ты любил меня, я избавил тебя, защищал тебя, потому что ты познала имя мое. Я услышу тебя и прославлю тебя. Я дал тебе одежды новые. Ты держи крепко мою заповеди. Молитесь, чтобы не впасть в искушение. И не бойтесь убивающих тело, души же не могущих убить.
бойтесь более того, кто может и душу, и телу погубить в течении. Мой раб, слушай меня. Не бойся, я помогу тебе. Я избрал тебя и не отвергну тебя. Не бойся, ибо я с тобой. Не смущайся, ибо я Бог твой. Я и укреплю тебя, и помогу тебе, и поддержу тебя десницей правды моей. Я Господь, Бог твой, держу тебя за правую руку твою. Говорю тебе, не бойся, я помогаю тебе. Послушайте меня, знающий правду народ, у которого в сердце закон моей. Не бойтесь поношения от людей и злословия их, не страшитесь. Я сам утешитель ваш. Кто ты, что боишься человека, который умирает, и Сына Человеческого, который тоже, что трава? Стой крепко на моей скале. Сегодня время спасения твоей.